Привет, ребята! Сегодня у нас Lancer X. Человек жалуется на стук в ходовой части. Шатали машину, дергали, люфтов нигде ничего нету, ничего не чувствуется и не слышно. Слышно только в ходу по ямам. Сейчас поднимем машину на подъемнике, снимем колеса, посмотрим. Вот сняли мы колеса. Вот это у нас и получается стук тормозных суппортов. Что мы будем с этим делать? Сейчас снимаем направляющие, отнесем токарю, а потом покажем, что он с ними сделал. Вот они, наши направляющие. Сейчас относим, будем реставрировать. Вот мы забрали у токаря направляющие, сделали вот такие пазики. Вот две резиночки мы уже вставили. Сейчас ставим во все остальные. И теперь берем, устанавливаем в обратном порядке на место. Естественно, перед установкой смазываем. Все вот установили. Все, люфта нету. Точно так же на вторую сторону устанавливаем, ставим колеса. Вот так мы победили стук с передних суппортов. В принципе, на сегодня все. Всем хорошего настроения. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки. Всем пока.